Приветствую всех любителей биатлона, с вами канал Биатлон 1, Ваня, и мы смотрим четвертый этап Кубка мира Оберхоф. Мужская эстафета 4 по 7,5 километров. Ставки я не брал, но есть хорошая новость. Нас на канале 5000. Спасибо за подписки, спасибо, что лайкаете, спасибо, что смотрите. Еще бы активнее в чате мы общались, было бы еще круче, было бы еще всем сторонам, я думаю, интереснее. Так, сейчас гляну, как всегда, пошла ли трансляция. Если пошла, то мы начнем. Выложил пристрелку. К сожалению, не вошло в пристрелку, как стреляла сборная Украины, не показали. Мантином мельком. Также показали мельком Подручного. Он там раздавал команды на правах капитана, но не более того. Из интересного, что подметил, французы не очень хорошо стреляли. Особенно первый номер сборной Франции Фабьен Клод. Там на Алёшке у него были проблемы. Посмотрим, как стреляется в гонке. Но были у Клода проблемы на пристрелке. Причем он дважды подходил к огневому рубежу. Итак, под первым номером у нас Норвегия, далее Франция, Швеция. Давайте с составами. Сборная Норвегии Фрей, далее Удал, Кристиансен. Франция Фабьен Клод, Жаклен, Филон Майе, Перо. Швеция Неллин, Стефансон, Панселом, Самуэльсен. Сборная Германии по четвертым номерам Стрелов, Фратчер, Наврат, Зобель. Соединенные Штаты Шон Доерти, Джерман, Шумер и Кэмпбелл Райт. Сборная Италии Браухофер, Биона, Лукас Хофер и Томаса Гиакамель. Сборная Чехии Микушка, Крачмар, Марчик, Хорник. Сборная Украины Антон Дученко, Виталий Мандзин, Богдан Барковский, Дмитро Подручный. Сборная Эстонии под девятым номером Захна, Симер, Кехва и Кульбин. Швейцария Сталдер, Хартвик, Бухалтер, Пакал. Словения Довжан, Видмар, Перник, Планка. Польша Гунка, Галица, Бадач, Сучадольский. Дальше, кто у нас там из интересного есть? Наверное, никого. Сборная Австрии под 17 номером Унтерверк, Эдер, Мюллайер и Мелхубачер. Сборная Казахстана Киреев, Дусейнов, Куралес и Мухин под 18 стартовым номером. Латвия Беркенталс, Расторгуевс, Петрюкс и Мизе. Буквально минута до старта. Прекрасная погода сегодня. Чуть меньше 9 градусов тепла. Снег подостыл. 2-3 градуса по снегу. В общем, ждем классную гонку. Из интересности, я не думаю, что будут шестерки Соединенные Штаты. Будут пониже. А вот Италия, если Браунхофер отстреляется хорошо, он, известно, неплохой стрелок, но не очень хорошо бежит. Плюс не застрелится Бьена. Дальше, мне кажется, что Италия может побороться за тройку. Хофер и Гиакамель на третьем-четвертом этапе. Там все по нарастающей у итальянцев. И есть такое ощущение, что итальянцы могут побороться. Естественно, поборется сборная Швеции. Ну и Норвегия, посмотрим, без лидеров. Без Боттона, без Лагрейда. Все, стартанули. Напоминаю, нас сегодня стало 5000. Это была цель. Следующая цель не знаю какая. Наверное, нужно начинать какие-то новости или обзоры выпускать, чтобы канал развивался. Напоминаю, трансляцию можно смотреть на официальном сайте IBU с английским комментатором, либо без него. Ссылку я скинул в чатик. Ну и пошла гонка. Смотрим. Без завалов пока все хорошо. Тут на повороте могли немножко. Плотно все, но вроде как хорошо. Падения не вижу. Так, французы. Французы начинают лидировать. Там, напомню, на первом этапе за сборную Франции Фабьен Клод. Фрей идет позади. Ну, Фрей не самый быстроногий норвежец, поэтому пока ничего удивительного нет.
Отставаний нет, все плотно идут. Все довольно плотно идут. Прерывается немножко трансляция. Много, наверное, народа зашло. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Традиционно. Ждем первую отметку, хотя тут особо ждать нечего, потому что все очень плотно. Все очень плотненько. «21 номер выбился вперед. Это у нас сборная. Да, Франция, Норвегия, Финляндия, Швеция, Польша, Германия, Эстония, Латвия, Казахстан, Италия. Украинец в конце списка, к сожалению, пока. Но отставание 6,2 секунды это очень мало. Дученко, напомню, в спринте отработал чисто, но ногами был откровенно слаб. Только 67-я позиция, по сьют не попал. Хотя один из немногих, кто отстрелялся чисто. Ольга Глухова, где гонка, ничего не видно. Здесь не будет никакой гонки. Перед вами ссылка в чате на трансляцию. На ютубе запрещено показывать гонки в прямом эфире. Запрещено. Ссылка на трансляцию выше. Посмотрите, пожалуйста, в чате. Сейчас еще раз продублирую. За это сразу автоматический бан. Поэтому, когда вы ищете в 2026 году трансляцию на ютубе, мне прям страшно становится. Перейдите по ссылке, там трансляция. Там комментатор либо на английском языке, либо без комментатора, как многие любят. Здесь мы смотрим только за CV-датой. CV-дата, напоминаю, немножко быстрее передает информацию. То есть мы немножко быстрее видим то, что происходит в реальной гонке. Так, норвежцы вышли вперед. Латыши 5, шведы 4. Украина на 19 позиции, литовец пока последний. Нормально, 6 секунд это не отставание. Это от слова совсем. Пока пелотон, нету разрывов таких. Это ссылка на CV-дату. Так. Так, стойте. Ссылка на CV-дату, а вот эта ссылка на лайв. Сори. Вторая ссылка, да, была на CV-дату. Сейчас удалю. Да, это у меня просто две ссылки открыты. Фрида Бакс. Здравствуйте. Вот эту ссылку еще раз посмотрите. Сори, я неверно кинул вам ее. Да, американцы вот 16 идут. То есть я предрекал, что американцы не будут бороться. Вряд ли даже за десятку поборются. Даже Кэмпбелл Райт, лидер сборной Америки, плохо выступает пока на этом этапе. И с ходом все не в порядке у американца. И со стрельбой, как у всех. Погодка сегодня получше. Снега нет. Солнышко. Но солнышко прям жесткое. Здесь в горах оно слепит. Ужасно слепит. Но посмотрим. Я болею немножко за Италию. Мне хочется, чтобы итальянцы в троечку вошли. Хотелось, очень хотелось взять итальянцев в тройке за коэффициент 5. Но что-то я побоялся. Не захотел рисковать. Хотя можно было каких-нибудь 5 долларов поставить по приколу. По приколу, но не захотел. 50 человек на трансляции и мало лайков у нас. У нас должно быть 5 лайков. А лайков у нас 6. Значит, хорошо. Значит, хорошо ставим лайки. Так, что? Подходим. Подход на первый огневой рубеж. И почему-то Казахстан зашел первый. Мне так выдала CV-дата. CV-дата, наверное, немножко не то показала. Украина 22-я. Что-то тут не то немножко. Так, и будут доп. Патроны у Германии, у Финляндии, Польши, Латвии. У Литвы 2 доп. Патрона. Французы отработали идеально. Норвежцы также. Шведы также. Казахстан с доп. Патроном.
Есть проблемы и у украинца. 1 доп патрон как минимум. Молдаванин застрелился 3 допа. Вышли с огневого рубежа Норвегия, Франция, Италия, Чехия, Австрия, Германия, Швейцария, Швеция, Эстония, Болгария, Казахстан. Дученко понадобился 1 патрон. Здесь небольшое отставание будет, порядка 20 секунд. Но, да, 18-й. Дученко 22 секунды отставания. Впереди литовец, которого надо обходить ногами. И финн и молдаванин схватили по штрафному кругу. Финн и молдаванин по штрафному кругу. В целом все пока хорошо. Итальянцы, за которых я сегодня болею, безусловно, я за всех болею. Кто красным выделен? Выделены вы? У меня просто 2 севидаты. Ну да, выделены красным, но надо еще нам Италию выделить, потому. Так, долго кто стрелял? Долго. Швед, ну не сказать, что швед сильно долго стрелял. В целом, пока первый этап без вопросов. И, кстати, Клод, который на пристрелке был не очень хорош, сейчас отработал идеально. Клод отработал идеально. Не знаю, попытаются ли сейчас биатлонисты убегать, делать разрывы. В принципе, норвежец и француз от итальянца могут убежать. Поддержать эту скорость может, не знаю, Неллин. Неллин в этом сезоне вроде и неплохо бегает, но он больше как снайпер. Мы его знаем, нежели как бегунка. Возможно, сейчас норвежец и француз попытаются убежать, но по кадрам вижу, что нет, не получается. Параллельно там вышел швед. И в целом все довольно плотно. Итальянец тащит здесь и французы, и итальянцы, и под 7-м номером чех. А справа пытаются переложиться швед слева. Швед и 17-й стартовый номер. Это у нас сборная Австрии. Это у нас сборная Австрии. 64 человека на трансляции. Чехи возглавляют шведы. Обошли параллельным ходом Норвегия, Франция, Германия. А у чехов Микуска. Странненько. Ну, посмотрим. Не самые высокие пока скорости. И что-то нам Севидата не показывает. Украинцы, не упал ли он? А нет, стал ногами. 10 секунд проверял Дудченко. Что-то не в порядке. Возможно, болел, я не в курсе, но Дудченко пока не выдерживает скорости. В принципе, там и... Возможно, было падение украинцам. Не показывали. Хотя нет, там и канадец. Ну да, Дудченко здесь 10 секунд проиграл, хотя канадец 16 секунд проиграл. На спуске видим скорость 68 км в час. Км в час. Высочайшие скорости. Киреев держится 14-м сборной Казахстана, 6 секунд. Прям молодец. Вот таких бы 4 Киреева, и уже Казахстан бы за какую-нибудь десятку, двенашку мог иногда бороться. В целом очень плотно первые 15 команд в 6 секундах. Держится там сборная Латвии, сборная Польши, сборная Казахстана. Дальше разрыв. Литовец один идет, украинец идет также один. «87 человек на трансляции». Спасибо, что смотрите. Подписывайтесь на канал. И у нас по-прежнему не активен чат.
Итальянец на 6-й позиции. Ну, чех держится. У чехов в целом сбалансированный состав. Без явных лидеров. И скоростей на первом этапе супер крутых мы каких-то не видим. Никто не попытался убежать. В принципе, тут мог, наверное, убежать, попытаться норвежец, попытаться француз, но нет. У сборной Германии Стреллоу. Но посмотрим, Стреллоу не всегда все хорошо на стойке. Да, скорости не выдающиеся. Пока разборок никаких не видим. Все в простом своем темпе идут. Ничего сверхъестественного. Сейчас в горочку, в тягунок посмотрим. Да, отметили все на отметке 4,2. Шведы первыми зашли, французы вторыми, третьими норвежцы на второй огневой рубеж. Итальянцы шестые. В целом 14 команд в 6 секундах. И там держится казахстанец. Американец 21 секунда отставания, не выдержал этого темпа, кстати. У Стреллоу, подтверждает мои слова, будет до патрон. Норвежец очень быстро отработал и отработал идеально. Как и француз. Швед помедленнее. 4 из 4. Швед пятым не закрыл, будет до патрон. Австрия отработала с доп. Патроном. Болгарин чисто, эстонец чисто. Норвежцы уже ушли. Французы, болгары, эстонцы, итальянцы, немцы, Австрия. Чуть-чуть пелотон подразрядился. Чехия 9, шведы 10, Бельгия 11, Казахстан 12. Пришел Дудченко. Американец застрелился, может уйти на дополнительный круг. Дудченко 2 из 2 работает. Литва, к сожалению, уйдет на штрафной круг. Дудченко 4 из 4. Пятый не закрыл Дудченко. И какая-то очень много потерял на трассе. 50 секунд отставания уже. Вторым не закрыл Дудченко. Торопится. Все-таки закрыл из 2, но очень плохо Дудченко на трассе. Очень много ногами потерял. Румыны 17, Украина только, наверное, 19 в лучшем случае выйдет. И с отставанием, да, 18 отставание минута 10. Очень много. Дудченко не готов физически. Очень много. С учетом того, что скорости были не выдающиеся, если бы бежали лидеры мирового биатлона в лице там Пирогия, Камеля и так далее, норвежцев, то тут было бы отставание, тут падение было у Фрея, поторопился, наступил на лыжу. Ну, посмотрим на последнем круге, сможет ли Жаклен. Жаклен вроде... Фабьен Клод. Жаклен бы удержался, Фабьен Клод. Тут и болгарин уперся. За сборную Болгарии Тодев бежит. Благо в Тодев за сборную Болгарии хороший результат. И эстонцы показывают классный результат. Но у эстонцев все время такое ощущение, что 2 первых этапа чуть-чуть им не хватает. Там Захна. Рене Захна за сборную Эстонии. Также в топ-6. 4. Стреллоу на 6 позиции. За сборную Австрии Унтервегер. На втором этапе бежит Симон Эдер. Да, француз обошел норвежцев все-таки на отметке 6.1 и 1. И убежали они от болгарина, эстонца, итальянца. Болгарин 8,9 секунд. Кстати, Алекс Пернелли сократил отставание на 6 секунд 9. Я думаю, что шведы передадутся точно третьими.
Немцы обошли эстонцев. Эстонец 6, чех 7, швейцарец 8, 9, Австрия 10, итальянец не выдерживает скоростей, итальянец. Но это было понятно. Это было понятно и говорил до гонки. А вот, ну, отставание небольшое, 15 секунд. Еще раз, если Италия дальше на втором этапе за сборную Италии побежит Бьона, если Бьона там передастся, плюс еще 20-30 секунд, ничего страшного. Дальше идет Лукас Хофер и Гиакамель, и это точно будет борьба за золото, за тройку, если вот такие разрывы продолжатся. То есть итальянец молодец. 15, ну, передастся, наверное, в секундах 25, но это не страшно от слова совсем. Не страшно от слова совсем. На втором этапе за сборную Норвегии Дале, за Францию Жаклен, за Швецию Стефансон, за Германию Фратшер, Герман за Соединенные Штаты, Бьона за Италию. Такое ощущение, что довольно слабых игроков поставили на второй этап. Крачмар за Чехию, за Украину Виталий Мандин. Здесь уже посильнее. Мандин был в спринте 15-м, и это лучшее в этом году его место. В пассивте был 20-м Виталий. В целом должен усилить, в принципе, Мандин может побороться с этими биатлонистами. Я надеюсь, отставание уже минута 30 на отметке 6,1. Очень много теряет Дученко. Очень. С таким успехом, наверное, передастся в 2 минутах. Потому что потерял 21 секунду. После выхода с огневого рубежа до отметки 6,1 это очень много. 21 секунда это очень и очень много. Хуже только бежит канадец и молдаванин. На отметке 6,7 болгарин. Все-таки швед не обошел болгарина. Тут в горочку шведа были силы, а дальше вниз со склона, в принципе, разрывы не такие уж большие. И не могут обойти болгарина. Болгарин тянет на себе и шведа, и немца. Молодец. Молодец, уперся. Уперся Тодев. Передача Франция 19-19. За ними норвежцы в 0,4 секунд. Позади ждем Болгария, Швеция, Германия. Да, швед обошел 11,5. Да, болгарин все-таки не выдержал на последних. Да, чех. Там падения не было. Немец 5, Болгария 6, Швейцария 7, 8, Эстония 9, Австрия 10, Бельгия, Италия 11, 27 секунд. Ну, с одной стороны, многовато итальянец, но с другой стороны, борьба будет. Если еще Бьона тоже 20 секунд привезет, ну, допустим, будет минута перед Лукасом Хофером, перед третьим этапом, ничего страшного. То есть Лукас Хофер, на мой взгляд, вместе с Томасо Гиакамелем способны отработать эту минуту. Очень стабильны на этом этапе итальянцы. Идет тут передача без завалов, вроде все окей. Без завалов. Казахстан также передался. 13-м, 39 секунд отставания. Наверное, это максимум. В целом, Владислава Киреева можно поздравить, молодец. Уроженец Караганды. На втором этапе за сборную Казахстана Асет Дусейнов. Посмотрим за выступлением уроженца Алматы. Украина передалась в 2 минутах, как я и сказал. Да, Дученко совсем плохо с лыжами, с физическим состоянием. Очень много потерял, причем стрелял-то хорошо, а все ногами потерял. Именно хуже литовца пробежал. Там был Максим Фомин за сборную Литвы.
Молдова передалась 2.34, 21 номер, и Канада 22, 2.35. Канадец, более того, даже не бежал в штрафные круги. А кто за Канаду? Плец. Логан Плец. Ну да, у него было в Оберхофе в спринте 97-я позиция, да. «112 человек, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Так, ну пока ожидаемая заруба, норвежцы против французов. Пытается француз убежать. Не... Ну, Жаклен, наверное, может убежать. Жаклен, наверное, может. С другой стороны, там Дали не самый медленный. Привезли шведу здесь 1 секунду. Чех тут подстал ногами 5 секунд, проиграл. Эстонец 3. Швейцарец 5. Немец проиграл много, 7. Молодой немец Фратшер. Был в спринте, кстати, неплохо бежал 16-м с 2 допами. И по сьюте вчера был 27-м. Странно. Разгон у немца какой-то слабенький. Итальянец держится в одни ноги. Бюна работает с лидерами. Как и казахстанец, как и поляк. Посмотрим на Виталика Мандина. Напомню, было 2-0-0. Посмотрим разгон. Норвежец, кстати, выходит вперед. Не устроила скорость француза. Еще секундочку проиграл здесь швед. Наверное, чех будет еще больше терять. Ну, чех секунду потерял. В одни ноги прибежал швейцарец и эстонец. Немец, да, 26 секунд отставания сборной Германии. Сборная Италии 28 секунд. Латвия держится на 11 позиции. На этом этапе за сборную Латвии расторгуюсь. Лидер команды, но пока в этом сезоне не идет у Андрея. У Андерса пока не идет. Казахстан 15-м отмечается 42 секунды отставания. Польша 41. В целом там плотненько все. Ждем Соединенные Штаты, Финляндия. Вот зацепиться бы за Фина и обойти бы, наверное, Фина. Тут, кстати, Мандин обошел литовца уже. В одни ноги с лидерами пробежал. В одни ноги с норвежцем и французом пробежал. И, наверное, Фина надо обходить и выходить на 17-ю позицию. Посмотрим. Пока Виталик неплохо старт на уровне лидеров. На уровне лидеров у Виталика старт. 16 лайков. Спасибо, что лайкаете. Спасибо, что смотрите. Швед пытается швед приложиться к двоим лидерам, но не получается. Подотстает швед. По секундочке теряет. И на входе на третий огневой рубеж уже отставание 16,5 секунд. То есть еще 3 секунды проиграл. Норвежец и француз уже на первом для себя огневом рубеже. Швед болгарин 4-м. Болгарин заходит 4-м на огневой рубеж. Там показали, он чуть сбоку оббежал, потому что его выталкивали. Васильев. Константин Васильев за сборную Болгарии на 2-м огневом рубеже. Француз застрелился. Франции будет штрафной круг. У норвежца до патронов Франции минимум 1 штрафной круг. Жаклена не пошло. Как и не пошло у Стефансона. Тут или Севидата что-то... Ну...
Ой-ой-ой-ой, сборная Франции. Норвежец убежал. Немец убежал с нулем. Франции 3 круга или 2? 2 круга у Франции, скорее всего. Я думаю, что это не Севидата проблемы. Латвия на 4-й позиции. Расторгуев вытаскивает Латвию. Польша 5-я, Швеция 6-я, 7-я Италия. 29 секунд отставания. Француз, я не знаю, что там с французом. Что-то совсем ужасное. Да, 2 штрафных круга сборная Франции. 2 штрафных круга. Казахстан 11 идет, 42 секунды отставания. Великолепно отработал Дусейнов. Ну и здесь Норвегия попытается убежать от немца. За ней Австрия, Латвия, Польша, швед, итальянец. Итальянец молодец, 27 секунд отставания. Сохранил. Пришел Виталик Манзин на огневой рубеж. Светлана, витание вам. Витание. Пропустили, наверное, ничего не пропустили. Сейчас самое интересное. Дудченко был очень слаб ногами. Виталий Мандин идеально отрабатывает на огневом рубеже и сократит отставание. Напомню, когда принимал эстафету Виталик, было 2 минуты отставания. Сейчас такое ощущение, что будет чуть поменьше. Должно быть чуть-чуть поменьше. Да, минута 46 сократил по отношению даже к Дале. 15 секунд Виталик отыграл у норвежца. Я считаю, это великолепным результатом. Но пока 17-я позиция. Впереди далеко американец в полуминуте. Далеко. Ну, посмотрим. Надо идеально работать, идеально отрабатывать на лыжне и на стойке. Я думаю, все приблизится. Так, а французы? Французы 15 минута 12 отставания. Провал Жаклена. Блин, а может на стойке это Жаклен плохо стрелял? А не Клод? Я не помню. Татьяна Захарова, добрый день. Кто на первом этапе у Норвегии? Добрый день. На первом этапе у Норвегии был Фрей. В принципе, нормально отработал. Это уже второй этап. На втором этапе Дали бежит. И я думаю, сейчас Дали будут убегать. Немец, при всем уважении, не конкурент по скорости, как и австриец, как и латыш, как и поляк, как и швед. Никто, я думаю, что не поборется. Единственное, кто мог побороться по скорости, здесь француз, но он 2 штрафных круга Жаклен схватил. И сейчас, я думаю, сборная Норвегии попытается убежать. Повторю свой прогноз, что побороться в этой гонке сможет Италия, если отработает... Вот Италия сейчас 30 секунд отставания. 30 секунд. Это очень хорошо. Если не застрелится Биана на стойке, там 30, 40, 50 секунд на третьем атаке Лукас Хофер и Томас Гиакамель. Должны входить в тройку они. Должны входить в тройку. Ну, то есть я вот болею прям за итальянцев. Мне кажется, что они могут побороться за тройку на... Перед гонкой говорил, если первые 2, там все по нарастающей, по силе у сборной Италии идет. Посмотрим, пока итальянцы молодцы. Расторгуев 30 секунд отставания Андрея. Молодец пока. Казахстан также хорош, 13-я. Ну и Виталий Манзин, ждем. Виталика на отметке 11,7. Конечно, Дудченко привез 2 минуты, это без штрафных кругов, напомню. Были бы штрафные круги, это понятно, но Дудченко привез без штрафных кругов. Ужаснейшее физическое состояние биатлониста из Украины, но что поделаешь, надо бежать. Что-то решают там судьи. Польша молодцы, на 4-м месте поляки. Более того, поляк отыграл 2 секунды ногами у норвежца. И там преследователи в 20, в 30, условно к 40 секундах 11 команд идет.
Галица на втором этапе за сборную Польши бежит. За сборную Германии, например, напоминаю, Фратшер. Дученко и Джима близнята, но на этом этапе да. Дученко ж вроде неплохо бежал до этого. Но не на этом этапе. На этом этапе Дученко один из... но на этом этапе он не бежал, наверное, болел просто. Он в Анти был 67-м с нулем. Пока физическая форма плохая, откровенно будем говорить. Откровенно будем говорить, плохая. Я думал, норвежец, кстати, убежит, а не особо. Не особо. Швейцарец отыграл, поляк отыграл, эстонец отыграл, швед отыграл. Наверное, спокойно подходит к стойке, чтобы идеально отработать и потом включить вторую скорость. Заходит уже норвежец на 4-й огневой рубеж. Позиция стоя. Далее был по сьюте 4-м. В спринте был 3-м. Долго готовится к первому выстрелу. И мажет, дважды мажет норвежец. Прикольно, что Польша зашла второй. Трижды мажет норвежец и нету... 4 Норвегия зайдет на штрафной круг. Вот это да. Вот это да. Норвежец, возможно, попал в порыв. 2 круга будет у сборной Норвегии. И это идеальный вариант для сборной Италии. Итальянцы идут 4-ми. Надо чисто отрабатывать. Минимум 2 штрафных круга у сборной Норвегии. Швейцарец отработал чисто и уйдет первым. У итальянца минимум до патрон. Австрия, Швейцария ушли с 4-го огневого рубежа. Итальянец 2 патрона на 2 мишени. Норвегия 2 штрафных круга. Латвия, Расторгуевс уходит 4-м. Германия 3-й. Что творится? Но это Оберхоф. Это обалдеть. Ждем Виталика Мандина. Подсократится тут отставание. Ой-ой-ой, итальянец все-таки не передастся, наверное. Латвия. Это какая-то таблица вообще не с Кубка мира. Австрия, Швейцария, Германия, Латвия, Эстония, Словения, Швеция, Чехия, Бельгия. Пока ушли. Итальянец, наверное, все-таки на штрафной круг. Да, итальянец, к сожалению, на штрафной круг. Вот о чем я говорил. Если 2 первых итальянца без штрафных кругов, но если бы ДКБ, все-таки... Хотя, с другой стороны, там впереди только шведы. Впереди только шведы. Ну, за тройку можно, наверное, будет бороться. Хотя вряд ли, будет 1,5 минуты отставания. У Мандина пока 1 доп. Патрон. 1 доп. Патрон, надо быстро отработать и сократить еще больше отставания. Норвежцы только 11, 53 секунды отставания сборной Норвегии. Болгария, вот болгарин там переступал через трассу, я вам говорил, и там вопрос со звездочкой они стоят. Возможно, там какую-то, ну не дисквалификацию, но что-то дадут. Минута 14 итальянцы, минута 34 Казахстан, Украина минута 36. Виталий Мандин, отставание от лидеров. Я думаю, что подсократится. Подсократится вот такая 4-й огневой рубеж. Вот такой интереснейший огневой рубеж. Французы 14 минута 06 отставания. Норвежцы 11 53 секунды отставания. Но впереди шведы. Впереди шведы и самые сильные шведы в лице Мартина, Панселом и Самуэля, Себастьяна Самуэльсона. Но обратно же мы знаем Панселому, мы знаем панселомовскую стойку, мы знаем Оберхоф. Поэтому что там будет твориться на стойках у Панселому Самуэльсона, тоже большие вопросы. Но пока это заявка. Пока это заявка. Ну и стабильные немцы идут на 3-й позиции.
На третьем огневом рубеже за сборную Германии Филипп Наврат. Симон Эдер все-таки не сумел. Швейцарец обошел. В Швейцарии на втором этапе Хартвиг, да. Хартвиг лучший из швейцарцев. Из биатлонной семьи. Да, молодец здесь Расторгуевс. Великолепно. Великолепнее всего еще и отыгрывает, знаете, кто эстонец? Эстонец. Шиммер творит чудеса и передастся точно вторым-третьим. Обалдеть. Обалдеть. Норвегия 9, Бельгия 10, там Польша. Штаты идут 12-ми, Болгария 13, Франция в минуте, отставание 14. Минута 0,6. Сборная Италии. Ну, посмотрим. Возможно, Италия еще поборется. Возможно, я думаю, что поборется еще. Минута 0,6, небольшое отставание. Даже будет, наверное, меньше минуты передачи, я так думаю. И побороться, я думаю, сумеет. Там Лукас Хофер, Томаса Гиакамель, если будут нормально стрелять, почему бы и нет. 145 человек на трансляции. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Напоминаю, сегодня у нас праздник. Праздник у девчат в лице меня. Сегодня у нас 5000 подписчиков. Это было на этот сезон прям такая задача интересная, поэтому мы с ней справились. Спасибо. Большое огроменное спасибо. Далее Жаклен могут начать, что случилось, но пока не трагично, все интереснее и интереснее. Да, все интереснее и интереснее. И более того, я смотрел, что Клод на пристрелке вообще, то есть он на лёжке не пробивал стойку. То есть на лёжке мишень меньшего диаметра, на стойке больше, он еле попадал в стоечную. Я думал, что Клод начудит, а оказалось нет. Надо пересмотреть, возможно, это был Жаклен, я не увидел. Ну, прям плохая была стрельба от одного из французов. Сокращают это отставание от швейцарца. Практически все, кстати. Итальянец минуты 0,4, минуты 39. Виталий Манзин был. Посмотрим. Виталик. Фина обошел. Впереди никого нет. Приходится Виталику тащить преследователей на себе. Ну надо побороться. Там, конечно, такой просвет. Даже Фин обошел Виталика, не получается. Передачи. Швейцария, Чехия, Германия, Эстония, Швеция, Австрия. В 10 секундах 6 команд. Подстал здесь Расторгуевс, но не критично. Секунд 20, я думаю. Да, 21,8. Уходим на перекурчик, наверное. Пока очень классно. Вот говорил я вчера, что будут классные трансляции, не прогадал. Италия передалась в минуте, я по-прежнему считаю, что Италия сможет побороться. За тройку точно. Украина минута 33. Виталик на этом этапе почти полминуты отыграл. Я считаю, неплохим результатом. На третьем этапе за сборную Украины побежит Барковский Богдан.
Посмотрим. Был в спринте 43-м, в пасьюте 44-м, в целом неплохо. Так, ну что, Швейцария передалась первой, там немцы нужно, наверное, захватывать лидерство, либо шведы. Скорее всего, шведы. За сборную Швеции на третьем этапе Мартин Пансилома быстроногий. За сборную Германии Филипп Наврат. Вот они, наверное, должны выходить в лидеры на следующей отметке. За сборную Норвегии. Норвегия, кстати, передалась в 42 секундах. Не так уж и много, передалась с 9-й. Удал. Мартин Удал за сборную. Да, и мы это уже видим на отметке 16-1. Швеция 1, Германия 2, Австрия 3, Эстония 4, 5, Швейцария, Чехия 6. И это все в 2,5 секундах. 6 биатлонистов в лидерах. Позади Латвия, Словения, Норвегия должна здесь уже подходить. Болгары 10-ми, но обратно же болгарин выступал за территорию трассы, обходил один из таких стоек, и поэтому там будут вопросы. Ассаламу алейкум, брат, как дела? Можешь говорить результаты Казахстана? Казахстан передался 18-м, 2.07, вроде... Ну, первый этап в исполнении Казахстана, в исполнении Киреева был очень хорошим. Дусейнов также на втором этапе был неплох, особенно после первой стрельбы. Но на второй стрельбе Дусейнов встал, Дусейнов схватил круг, и поэтому только 18-я позиция. А в целом, три стрельбы Казахстан шел прям очень хорошо, очень достойно. Пока 18-й. В целом вы видите все на экране. В целом вы видите все на экране. Шведы, швейцарцы, немцы, Австрия чуть подразряжается, пытается Пансилому убежать, но не особо получается. Шестерка растянулась с 2 секунд до 4 секунд, это не критично. А с учетом того, как швед стреляет, не только в этом сезоне, более... Вопрос, конечно, больше по Алёшке, но и со стойкой есть вопросы. Франция перемещается на 11-ю позицию, обошел тут итальянца и поляка. Хотя Италия скинула Хофер 11 секунд. 11 секунд Хофер отыграл. Я думаю, сейчас в десятку будет врываться. Главное, Хофер... Ну, у Хофера нет больших вопросов по Лёшке. У него там постойки бывают. Ну, мне кажется, что это было давно. Давно Хофера мы не видели, чтобы он застрелился. Француз... Нет. Итальянец больше отыграл, чем француз, кстати. 56 секунд было отставание, сейчас 47, 46, 10 секунд отыграл француз. А итальянец отыграл 12 секунд. За сборную Франции олимпийский чемпион Филон Майе. Там все так по нарастающей у сборной Франции. Вот это интересно. Тут итальянцы должны подниматься, и французы, и норвежцы. Надеюсь, и украинцы. Потому что 16 место не самое. Ну, пока проиграл тут. В тягунок вверх отыграл 10 секунд украинец. А потом проиграл ногами. Но это уже проигрывал он уже шведу. То есть в целом пока первый круг в исполнении Богдана, ну, нормальный. Не выдающийся, но пока Барковский идет в нормальном темпе. Шестерка первая заходит на 5-й огневой рубеж. Позиции лежа. В 4 секундах.
4 секундах. Великолепная погода, но, как всегда, ветерок в Оберхофе. Как всегда, ветерок. Немец начинает первым стрелять и мажет. Мажет и швед. Швед 2 мажет. 3 мажет швед. Вот, ну я не хочу злорадствовать, но я об этом и говорил. Пансилома не все в порядке со стрельбой. А здесь еще у нас ветер. Немец с одним допатроном убегает лидером. Убегает немец лидером. Швейцарец с одним допатроном в догонку. Пришел итальянец, пришел норвежец. У шведа один патрон на последнюю мишень. Закрыл все-таки Пансилома Лёшку, но эта Лёшка так ему далась. Что будет на стойке? На выходе с 5-го огневого рубежа Германия, Швейцария, Эстония, Чехия, Швеция. Итальянец один до патрон будет. Норвежец отработал идеально, убегает. Француз также. Подсокращаются отставания. Итальянец отработал с допатроном, молодец. Ждем Барковского. Здесь болгарин застрелился. Будет штрафной круг у сборной Болгарии. Германия, Швейцария, Эстония, Чехия, Швеция, Латвия 6-й идет. Норвежцы с 7-ми, Франция 8-я, Словения 9-я, Италия уже в десятке. 48 секунд отставания сборной Италии, но словенца там можно обходить и попытаться переложиться к французу и норвежцу. Хоферу попытаться нужно. У Барковского, к сожалению, 2 штрафных. 2 до патрона как минимум. Филипп Наврат в хорошей форме. Да, неплохой форме Наврат. Был, напомню, в спринте 2-м. Вчера на последнем огневом рубеже вплоть до 4-го шел впереди. Но там схватил штрафные круги и только 14-й. Ну, здесь поменьше бежать. В целом он сдал и на последнем круге, немец. Ой-ой-ой-ой-ой. А Барковский ушел на 2 штрафных круга. Барковский ушел на 2 штрафных круга, и это была Лёшка. Казахстан отработал чисто, будет на 17-й позиции. За сборную Казахстана у нас бежит Куралец, Вадим Куралец. Да, 17-й, 2.26. Ну и пока провальное выступление как первого этапа, так и третьего этапа в сборной Украины, к сожалению. Ну а лидеры Франция, Норвегия, посмотрим. Пока немец отмечается на отметке 18.6. Швейцарец, я думаю, эту скорость не сумеет поддержать. Там было 8,7 секунд отставания от лидера. Будет, я думаю, что много больше. Да, много больше. Швейцарец не сможет скорость Наврата. Да, 21 секунда. А вот швед смог, и швед перемещается на 3-ю позицию. 24 секунды отставания. Сборная Швеции, Мартин Пансилома. Эстония 4-я, 5-я, Чехия. Ждем там Норвегию, Францию. Да, Латвия 6-я, Норвегия 7-я, Франция 8-я. Француз и норвежец немного отыграли у немца. Единственное... Да, немного. В принципе, итальянец обошел словенца, но не переложился. Итальянец, нету сил у итальянца переложиться к норвежцу и французу. 51 секунда отставания сборной Италии, 9-я позиция пока. Навр, да, подошел к домашнему этапу в очень классной форме. Украина 2.45, отставание 18-я позиция. Еще не стрелял Барковский стоя. Да. Можно было здесь бороться, было 1,5 минуты отставания, стреляй чисто и...
Можно было бороться, но... Но, еще раз но. 21 лайк у нас. Спасибо, что лайкаете. Спасибо, что смотрите. Напоминаю, ссылка на трансляцию есть в чате. Сейчас еще раз продублирую. Кто хочет смотреть трансляцию онлайн. Отметка 19.2. Обошел француз уже эстонца и норвежца, кстати. Филон Майе выходит на 4-ю позицию. 37 секунд. Отставание от немца. Ну, кстати, немец быстрее идет и швейцарца, и шведа. Единственное, кто сократил отставание, это Филон Майе. Итальянец 2 секунды проиграл. Да, в целом Наврат очень хороший второй круг. Пытается Наврат делать задел для Зобеля. Зобель был неплох, в спринте был 12-м, в пасьюте был 22-м. В целом очень стабильный биатлонист. Обошел тут казаха-украинец. Совсем ногами стал представитель Казахстана. 2.51 отставание Барковского. Впереди болгарин, но много до болгарина, полминуты. Надо исправляться Барковскому на стойке. Ну, у Богдана первый рок в основе. А мне кажется, второй нет. Разве Барковский не был в прошлом году? Или я что-то путаю? Да, я путаю. Барковский, да. Да. В Остерсунде был старт. Ну, что страшного? Я ж ничего там плохого не говорю на него. Ну, хотелось бы. У Барковского на Алёшке 79%, на стойке... На Алёшке 75, а на стойке... Что-то на стойке у него больше, чем на Алёшке. То есть он лучше стреляет. У немца 2 до патрона. Ой-ой-ой, сейчас немец может уйти на штрафной круг. Последний до патрон, последняя мишень. Закрыл последнюю мишень, а швед и норвежец отработали чисто. Сейчас Германия, Швеция и Норвегия будут вместе убегать. У француза пока проблемы с третьей мишенью. Закрыл доп. Патроном, и сейчас лидеры убегут. Германия, Швеция, Норвегия и Франция здесь же. Вот и вернулись. Сейчас Италия переложится сюда или нет. Хофер работает 3 из 3. Латвия на штрафной круг. Хофер отработал чисто и переложится сюда из сборной Италии. Вот это да, вот это будет заруба. Да, 27 секунд отставания всего лишь остается. 27 секунд. Германия, Швеция, Норвегия, Франция. Вот это уже похоже, да, на лидеров биатлона. Польша идет 9, Латвия на штрафных кругах. 2 штрафных круга. Латыши здесь схватили. Да, ну что, посмотрим сейчас, как побегут. Я думаю, что попытается убежать здесь Пансилома, но посмотрим, есть ли силы у Пансиломы. Пансилома, на удивление, отработал идеально стойку. Мне кажется, там Филон Майе может навязать борьбу еще. Ну и ждем Барковского, пока еще не пришел. Бельгия, Болгария пришла, и ждем Барковского. «170 человек на трансляции, 22 лайка. Спасибо, что лайкаете. Напомню, в чате есть ссылка на трансляцию. Здесь мы смотрим только за Сивидатой.
Только за Севидатой наблюдаем. Пришел Барковский, смотрим, кулачки поджали. Болгария и Бельгия, кстати, на штрафные круги, наверное, уходят. Третью мишень Барковский не закрывает. Пятую закрывает. В целом, 3 патрона на одну доп. Мишень должен отработать. Хотя вроде на Алёшке у него такая же ситуация была. Да, гонка только начинается. Молодец, Барковский на втором огневом рубеже отработал с одним доп. Патроном. Надо бежать. Надо бежать. Надо обходить Бельгию. Надо обходить Болгарию. Да, отмечается 15-м 2.49 отставание. Да, норвежец, немец, швед. Француз не сумел поддержать скорость норвежца, немца и шведа. Филон Майе не хватило сил на последний круг, как и у чеха. Сейчас 3 лидера в секунде идут. 3 лидера идут в секунде. Это Норвегия, это сборная Германии, это сборная Швеции. За сборную Норвегии Кристенсен побежит на заключительном этапе. В спринте Кристенсен был ужасен. Ногами был 64-м. Не попал Кристенсен даже в пасьют. Поэтому есть вопросы к ходовым, к физическому состоянию Кристенсена. За сборную Франции Эрик Перо. За сборную Германии Давид Зобель. За сборную Швеции Себастьян Самуэльсон. За сборную Италии Томмазо Гиакамель. Но там Томмазо 37 секунд. Не хватает сил на эту скорость на последний круг и у Лукаса Хофера. Эстонец стал ногами, 7-я позиция. Швейцарец 8-й, поляк 9-й. Соединенные Штаты только 14-м идут. Но я говорил, что не самый лучший этап. Последний этап очень, да, я надеюсь, сюда еще Италия перетянется. Там 30 секунд, я надеюсь, что итальянцы 40 секунд где-то будет на передаче. Хотя нет, 33, где-то около 40 секунд будет на передаче. И я думаю, что Италия поборется. За первую тройку точно. Посмотрим, очень классная эстафета, очень интересная. Легко, Перо с легкостью догонит Кристенсена. Мне кажется, да. Кристенсен... Ну, посмотрим. Может, у него какие-то были проблемы в спринте, но мне кажется, что нет. Кристенсен в целом не блистал никогда там скоростью. Хотя обратно же, Ванти был первым, в подсюте был вторым Ванти. Все было хорошо у Кристенсена. Так что со счетов не списываем. На передаче Норвегия первая, Швеция вторая, Германия третья. Но здесь 0,3 секунды. Абсолютно одинаково вместе передались команды. Смотрим отставание сборной Франции. Думаю, секунд 16-17. На 18 секунд все-таки не хватило Филона Майе на последний круг. Физухи. Молдову сняли как круговых. Итальянцы пятыми передались в 30 секундах. Ну, а Лукас Хофер последний круг классно пробежал. И я думаю, что Италия поборется. Специально сегодня выделал. Ветли спасет только точная стрельба. Посмотрим. Очень много сюрпризов на этом этапе. Очень много. В целом и Перо тот же самый не идеально стрелял. Польша передалась 9-й. Там разрывы уже довольно большие.
Норвегию, Италию на подиум. Согласен абсолютно. Я уже говорил, что там был коэффициент 4 или 5. Я хотел Италию взять, что она будет в тройке, но что-то я... Надо было брать. В целом сбалансированный состав, да, есть два лидера. Но, напоминаю, Италия будет бежать дома. Там микст, супер микст. Там и девушки классный состав у сборной Италии, и мужской в целом. Вот когда появляется лидер в команде, вот был Лукас Хофер, он потянул с собой молодежь, дальше Геокамель вышел на первый план, потянул за собой всю команду. То есть, когда у команды появляется один лидер, он тащит весь состав команды за собой. Это очень важно, чтобы хотя бы один лидер был в команде. Когда все середнячки, вот как Чехия, тогда вот не получается такого. А вот у Италии получилось. Это очень важно, чтобы у команды был лидер. Да, у Норвегии там каждого можно выставить лидером, но норвежца особняком можно поставить. Как, наверное, и французов, особенно сборной, женской сборной. Обратно же вот по провалам Норвегии, да, вот когда переходный период был у сборной Норвегии по девушкам, да, вот неким было заменить. У Финляндии был переходный период, когда Кайса Макаранин завершала и некому было поддержать. Это вот важно, чтобы оставался лидер. Очень важно. Ну что, отметка 23,6. Швед впереди, норвежец, немец. Все неплохо. Перо отрывает 8 секунд. Перо. Я думаю, что легко Перо может зайти вместе с первой тройкой. Перо невероятную скорость показывает. Хотя итальянец Томазо 4 секунды. Перо 8 секунд отыграл. Томазо Гекамель 6 секунд отыграл. Преследователи просто врываются. Ну, разборка очень классная будет. То есть, кто здесь победит? Швеция, Норвегия, Германия, напомню, дома. Германия дома. За Францию Перо. За Италию лидер пока Гекамель. Я надеюсь, что нас ждет супер финиш, супер финал. 100% сказать, кто здесь выйдет победителем, невозможно. Можно было попробовать поменять Удала с Кристенсеном. Иногда традиционно можно менять. Ветли всегда финиши. Ну, это, да, это не нам решать. Это как бы с капитану, вернее, тренерам. Но обратно же, я обычно в мужских эстафетах не то что против Норвегии болею. Я не болею за Норвегию, потому что Норвегия всегда претендует на золото. Я всегда хочу за андердогов каких-то поболеть, чтобы навязалась борьба, чтобы, ну, было интереснее, скажем так, смотреть. Как и сейчас. Что-то мне хочется поболеть за Францию и Италию. Хотя вот здесь итальянец подстал на спуске. 27 секунд отставания. И в одни ноги, в принципе, пробежал француз. «170 человек у нас на трансляции. Конечно, не 500, как было вчера, но тоже очень хорошо. 30 лайков. Напомню, у нас уже 5000. Тут пересветы пытаются камеры выравнивать операторы, но не получается, потому что солнце так слепит, тут такие блики на белом фоне, горное солнце и пересветы ужасные. Как из тьмы биатлонисты вырываются из лесочка. Но красоты невероятные. Да, не переложился Перо, не переложился. Не переложился Эрик Перо.
Заходит швед первым на огневой рубеж, норвежец, немец и француз все-таки 5 секунд отыграл. 5 секунд. Это вообще ничего. По нынешним условиям стрельбы, порывов ветра, это от слова ничего. Ну и позади Томасо. Томасо в 27 секундах, где-то 25, наверное, будет. 23 даже. Швед начинает с промаха. Немец работает первым, 2 чисто. Норвежец также мажет. Швед мажет 2. У немца будет до патрон. И у француза будет до патрон. Пережидают ветер, видно порыв. Отработал норвежец, немец и француз. А у шведа может быть штрафной круг. Томаса 2 мимо. Томаса 2 мимо. У шведа... Швед все-таки закрывает. У итальянца надо еще до патрон. Чех отработал быстрее итальянца. Итальянец закрывает. Ну что, немец убежал. Позади норвежец, француз. Швед 24 секунды. Итальянец, наверное, секунд 35-30 будет отставание. Да, 33 секунды отставания. В целом почти осталось. Но интересно. Перо выходит на 3-ю позицию, а Самуэльсон... Да, 24 отставания секунды это много. Швеция, Франция, Италия, Норвегия. Хотя всегда болею за Норвегию. Пусть победит самый удачливый из равных. Ну, Швеция, да, под вопросиком, под вопросиком. Хотя посмотрим, Самуэльсон. Панцелома тоже неудачно провел лёжку, а стойку идеально. Я думаю, что здесь Перо попытается переложиться к немцу, обойти и попытается уйти. Все-таки, наверное, один из самых быстроногих. Здесь не будет француз за Кристенсеном держаться, но посмотрим. В целом Кристенсен мощный, сильный. Тут морозик, трасса довольно такая плотная. И в целом Кристенсену должна пойти такая трасса. Единственное, что в горочку ему тяжеловато здесь. Так более легкий Перо быстрее забирается в горы. Италия 6-я, Польша 7-я, Эстония 8-я, 9-я. Швейцария, Австрия держится 10-й. Ждем Украину 3.27. Большое отставание сборной Украины. Подручному вчера не хватило чуть-чуть. Подручный 7-е место у капитана сборной Украины было. Немножко не хватило. Дмитро до цветов. Но все равно это великолепный результат. Лучший в этом сезоне. Надеюсь, что будет форма улучшаться и улучшаться. 15-м пока на входе на огневой рубеж отмечается Дмитро. 3.30 отставания. Сегодня еще у нас в 16:30, напомню, будет женский пасьют. Да, француз уже переложился. Ой-ой-ой-ой. Что-то по воробьям подручный стреляет. 2 мимо пока. Поторопился, наверное. Швед 5 секунд отыграл. Перо отыграл 8 секунд. И Перо уже переложился сюда к лидерам. Я думаю, что Перо должен захватывать лидерство и убегать. Итальянец обошел ожидаемое Чеха, но немного отыгрывает, всего лишь 2 секунды. Француз, напоминаю, 5 отыграл. 7 секунд отыграл. Швед 5. Отработал с 2 до патронами Дмитро Подручный. Не удастся улучшить позицию, так и останется 15-й, наверное. Но в целом отставание сократится. Было 3.30 на входе. Сократится отставание временное. А нет, не сократилось. 3.47. Долго стрелял до патронами. 179 человек у нас на трансляции. 175.
И напомню, мы сегодня пробили 5000 подписчиков. Попытаюсь я что-то сделать, какие-то тестовые, возможно, под следующий этап, какие-то тестовые, либо новостные, либо обзорные, какие-то новости, либо что-то, чтобы вам было интереснее на канале. Сегодня уже выпустил пристрелку. Как всегда, будут интервью после гонок. Попытаюсь что-то вот новостное, обзорное сделать. Это сложно, это надо монтировать, но попробуем. Раз у нас 5000, значит, наверное, это будет... Кому-то это надо, раз люди подписываются. Вопрос в другом, насколько это будет интересно. Пока, к сожалению, чат у нас не сильно активен. Если был бы чат активнее, тогда мы, конечно же, турнир прогнозистов, вот это вот все проворачивали бы. Пока там мы только со Светланой Вальчевской ставим, но это такое. Сейчас у нас Татьяна Захарова постоянно на трансляциях. Может, попробуем, кстати, на пассиве женском сделать битву прогнозистов. Может, к нам еще кто-то 4-5 подключится. Я подключусь чуть пораньше. Нужно будет 10 биатлонистов спрогнозировать, как финишируют. 32 лайка. 32 лайка. Так, отметка 26,7. Норвегия, Франция, Германия. Швед еще секунду оторвал. Итальянец 3. Итальянцы хорошо катят лыжи. Здесь спуск. У итальянцев хорошо катят лыжи. Это можно сказать с уверенностью. Ну, либо техника спуска у Томаса Гиакамеля хорошая. Тут как бы вопросы такие. Разрывы пада. Ну, посмотрим. 18 секунд это не очень много. В целом. Как и 28 секунд тоже не очень много. Ну и заходит Франция, Норвегия, Германия на заключительный огневой рубеж. В 1 секунде. Перо заходит первым, норвежец вторым, а немец третьим. Швед в 20 секундах. Все решается на последней стрельбе. Француз 2 мажет. Немец мажет. Норвежец работает. Также мажет. Пришел итальянец 28 секунд. Норвежец дважды мажет. Немец может закрыть и убежать. Француз убегает первым. Итальянец здесь же. 3 из 3 Томаса Гиакамель. Норвежец убегает итальянца до патрона. Шведа доп. 1. Пока Перо ушел, швед ушел, итальянец ушел. Это будет офигенный финиш. Это будет офигеннейший финиш. Обалдеть. В 12 секундах 5 команд. Франция, Норвегия, Германия, Швеция, Италия. Ну что, Перо. Я не знаю, за кого ставить. Я буду за Томаса болеть. Обалденнейшая гонка. Блин, и трансляция глючит. Ну, мы, конечно, по Севидате все увидим. Здесь мы не увидим. К сожалению, по гонке не увидим. Можно, конечно, вырубить Севидата, чтобы было интереснее. Да, подружается. Тут очень много сейчас на трансляции народа. Вот это заруба сейчас будет. 5 быстроногих биатлонистов, лидеров биатлона на финише. Перо, убежит ли Перо? 4 секунды запаса есть. Швед там быстро уже норвежца обходит.
Вернее, швед немца обошел. Швед немца обошел и заруба, зарубная. Блин, подвисаем. Ну и что там, Франция? Ну, как бы переложился. Переложился норвежец французу. Швед тащит итальянца. Ой. Да, норвежец обошел француза. Француз пока держится позади. Кристиансен молодец. Швед немца обошел. И Гекамель... Нет, Томазо не выдерживают эту скорость пока. Томазо Гекамель не выдерживает эту скорость. Швед не выдерживает... Да, и норвежец убегает. Ай-яй-яй. Я думал, Гекамель все-таки поборется, посмотрим. Не может переложиться, не хватает силенок у итальянца. Пока здесь заруба за первое место между Италией, Норвегией и Францией, между Швецией и Германией. Самуэльсон, наверное, попытается, но немец держится. Не знаю, кто будет сильнее на финише. Мне кажется, что Кристиансен все-таки более сильный финишер, нежели более легкий Перо. Как вам кажется? Мне кажется, Кристиансен такой силовой, и он финишер более сильный. Такой в стиле Свенсона. Но отметка 2,9 выходит француз вперед. Итальянец чуть-чуть подошел, подобрался итальянец здесь. 7,2. Шведы отставание. 9,6. Здесь 4 секунды отыграл итальянец. Все-таки в борьбе. В борьбе сборной Италии. Там, возможно, в кошки-мышки лидеры начинают играть небольшие. Немца не может скинуть Самуэльсон. Пока ничего не решено. Ничего пока не решено. Канаду и Молдову сняли как круговых. И снова пошел здесь, посмотрел назад. Кристиансен. Да, пытается на финиш Томаса, уже догнал и немца. И Кристиансен все-таки побеждает. Ой-ой-ой-ой-ой, на финише. Норвегия, Франция, Швеция, Италия на 4-й позиции. Много отыграл Томаса, но чуть-чуть. Немцы, к сожалению, только 5-й. Я же говорил, что Кристиансен, скорее всего, на финише... Самуэльсон же, помните, да, как играл в кошки-мышки и потом на финише просто разрывал. Он такой же мощный, как и Самуэльсон. Ой, Самуэльсон. Свенсон. Все, я уже перепутал норвежцев, шведов. Ну да. Причем Самуэльсона не всегда за это любили. Иногда вот Самуэльсон грязненько работал. Самуэльсон иногда грязненько работал. Я про Свенсона, как финишера мощного. Что, с Австрии? А не знаю.
Выбыли, даже не как круговые, а выбыли. Не добежали просто, бросили бежать, видимо. Не показали по трансляции, я не увидел, если честно. Да. Ну, Кристенсен молодец. Причем не только стрельба, а именно ходом. Именно ходом Кристенсен доказал, что очень хорош. Сборная Норвегии впереди, Франция вторая, Швеция третья. Италия чуть-чуть не хватило Италии. Чуть-чуть. Как это все зарешало? 4,8 секунд. Но и обратно же на последнем круге не сказать, что Гиакамель был там супер хороший. Перо тоже не хватило. Перо тоже не хватило. В целом классный пассив, говорит, классная эстафета, интересная эстафета, плотная эстафета, 5 команд в 5 секундах. Класс. Класс и еще раз класс. Немножко немцам не повезло. Итальянцы, вот итальянцы бы точно бы боролись, если бы не зашли на последний круг. На штрафной круг. Вот если бы на втором этапе не зашел итальянец на штрафной круг, то, вот как я предрекал, были бы в тройке. Тут даже, наверное, были бы первыми. Если бы ДКБ... Перо тоже грязное. Что-то я не видел перо грязных финишей, если честно. Ну, может быть, может, я пропускал, Светлана. Я, ну, как бы... Не буду утверждать, что перо самый чистый. Не видел. Поляки 10-е финишировали, финны 9-ми, эстонцы 8-ми, Соединенные Штаты выбрались на 7-ю позицию, Чехия 6-я. Все здесь хорошо. В целом проваленный этап для сборной Украины. Латвия будет 12-й, стартовав 21-й. Классный результат для них. Только на 14-ю позицию Дмитро Петручный смог поднять сборную Украины. Неудачное выступление. Напомню, у нас сегодня ждет, надеюсь, не менее интересный пассиут. Там будет лидером Эльвира Эберг, уйдет в 22 секундах Минкинен, Джули Симон, Крикида Прёйс, Кети Швайц, Женмано, Магнусон, Мишело, Хайденберг, шведка. Думаю, что там будет также интересно. 4 огневых рубежа, 10 километров пассиутов, 16:30. Какая чудесная гонка, беру свои слова обратно. Ветли самый лучший на финише. Да, так он же и был. Он же на прошлом этапе классно провел. И было видно, что он, ну, силен. Я не знаю, что-то у него в спринте было. Возможно, после трагедии, которая была в сборной Норвегии, там он ездил на похороны. Как бы в этом была проблема, не настроился и так далее. А по силе, ну, как бы... Я еще раз говорю, сейчас тут холодно, минус 10. Трасса утоптана, она быстрая. Ну, подниматься тяжеловато на ней, но для мощных биатлонистов, сильных биатлонистов она подходит. А с Кентеном летом, не помню этого. Летом, если честно, не смотрел. Летний биатлон не смотрел. Ждем финиша Казахстана, Литвы. И уходим на перерыв до 16:30. Да, Украина 14, 4:23 отставание, Бельгия 15, Болгария. Ну, Болгария до сих пор звездочка стоит. Там переступал в одном моменте болгарин. Выходил за пределы трассы, якобы его там выталкивали, не уверен. Может накинуть каких-то 10 секунд, я не думаю, что больше. Не думаю, что больше. Спасибо, что были на канале, что комментировали, что ставили лайки, что подписывались. Встретимся буквально через 2 часика. Всем пока. Любите биатлон, живите биатлоном. Всем хорошего настроения. Воскресной погоды. У нас в Минске солнышко, морозик. Великолепная погода.
Великолепный зимний Минск, которого давно мы не видели. Всем пока!